Приветик. Все же так гарно цветет у нас вишенка. Сонечко. Сегодня вообще и чистое, чистое небо. Прям класс. А что мы робом Сейчас покажу, что мы робим. Мы поняли, что у нас тут ничего нема для детей во дворе. Мы решили что-то придумать им сделать. Типа стулочку, столичек. Да, правильно? отпиляли, А тут серединка. О, еще одна стулочка готова. Мамочка вышла на помощь. Пока я там снимаю, она тут стучит. Станешь переселенцем, научишься делать всякую сячину. О. Чтоб я все пьется. Выбивала когда-то так. В жизни все пригодится, как то кажется. Все же тут добила, а дядю. Зачищаем все. Ладненько, хорошенько. И стулочки еще. Пока я тут чистила. Тушечка вже готова. А от зараз візьму возьму металлическую, позачищаю. Коротше, скоро покажемо, готове вже. Це наші вже такі стульчики, це ми вже їх відшліфували, тут кару відшліфували, і це все відшліфували. Це ми вирішили чоловіком зробити для наших діточок таку зону, щоб ну, вийшли там, щось пограли, помалювали, посиділи. Вот такие стулочки. И это такая табуреточка с остатка. Сейчас попробуем скрыть лаками. Вот такие лаки тут в магазине у нас в селе. На низу, как тут говорят. Сейчас будем пробовать. И хочу, чтобы. Ты не еще раз. лишь вроде так человек ну, вот вот все. Ага, закрылась. Вот так. Выходы тоже классные. Вообще вау. Косметичка сзади зашлифована, спереди зашлифована и скрываем лаком. с лаком вообще так круто. Все, все смотрится. Дизайнерские штуки. Дизайнерские штуки. мы уже скрыли лаком место для сидения. И вырешила эту кору трошечки подфарбовать. Смотрится вообще супер. Я уже это сказала сто раз сегодня. лака много потекло. Вообще, ну, огонь, ну, красота, ну, молодцы. Ну, на придумывали. Сейчас, это разница, конечно, это столик наш без лака, и идти уже стулочки с лаком. Ну, просто огонь, огнище кабаке каком-то <laughs> дети будут в кабаке. Нет, вот, знаете, это домики деревянные. Класс вообще. А, да, тут еще и горы, терриконы получились, бачите? -ка, какая красота, прям пейзажи терриконов. Робим, все мы тут робим, вот эти келечка, как я кажу. Сейчас покажу, для чего они нам нужны. Илейка готова, главное, что это все придумаю. Уж делает. Да, Зай? Да. <свят> Мы будем так сейчас тропиночку и препятствие работать. Да? Не ровно, что так звезда. Ну и типа. Допустим, хай вот так. Шо, как лучше в две или в одну? А смотрится красиво, я хочу сказать. Так, люблю такие кружочек. Зачищаем. Теперь вот так вот сюда. И по прикоп. прикопаем. Для нам спива. Ну что, вишня цветет, и тропинку мы уже так сделали. И пошли. Тик, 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 тик. И пришли снимать же готовый результат наш наша тропинка можно ровно можно зигзагом и вот что у нас вышло наши стулочки все Орненький. стулочки все наш столик указываем что у нас вышло с дырочки давай вставляем здесь можно вот так вот карандашики и можно вот так вот садись донь. Села себе. Карандашки не будут скатываться. И дуже изручно получилось. Было вот так веточки удобно. Да? У ну, карандашки удобнее. Да. И вот так сниму, покажу. Уже готовый все результат у нас. Что у нас вышло? И тропиночка. Единственное, что тропинку еще думаю покрасить детям в разные цвета. Стулочки, табуретка. Я дочка, кажется, для гостей. Это для нас, это для гостей. Так что это наш уже готовый результат.